зайдет в предбанник, то вот на солнышке греется, как сейчас. Посмотрим, что они делают. Второго вольера на улице гуляют. Ты такая красивая, просто нет сил. Тигрюсь! Финя! Ты меня игнорируешь, да? Кто у нас за Шерлоком скучал? Шерлок тут просто как в раю. Да, Шерлок? Привет. Целый день тусуется, целый день бегает. Ему здесь просто раздолье. Очень он любит на улице гулять. То в тенечке поспит, то там зайдет в предбанник. То вот на солнышке греется, как сейчас. Да, Шарусики? Мой рододендрон. Я его в прошлом году высадила в открытый грунт. Мой красавчик. Зиму пережил. Цыплята уже жрать хотят. В очередь выстроились. Приветулики. Пойдем проведаем котиков, посмотрим, что они делают. Кстати, пока идем в питомник, проходим мимо нашего огорода. Там мы на прошлой неделе купили огурцы, потому что высадили там кабачки с огурцами, а огурцы оказались патиссонами. И высадили уже и огурчики. Кабачки уже огромные. Я уже один раз собирала, делала кабачковые блинчики. Небо сегодня невероятно красивое. Ну что, котики? Котики в этом вольере все попрятались. А вот во втором вольере, кстати, впервые вижу, что все котики со второго вольера на улице гуляют. Здесь у нас Верчоночка и Веста. Веста? Веста. Кс-кс-кс-кс-кс. О, тут хорошо видно. Ну и, конечно же, сверху лежит король Финик. Финик, кинь! Игнорирует меня. Так, здесь никого. Все в домике, все в зимнике отдыхают. Ну, здесь, как всегда, тусуется кто-то. Наша малышка Сервалюгин. Привет, малышка. Ты звезда наша. Ты такая красивая. Ты такая красивая. Просто нет сил. Привет, зайчоночек мой. Ой, ты нежнятина моя. Серик. Каракетка бежит. Тигрюля. Тигрюсь. Тигрюся! Короче, гуляют все. Уже не терпится, когда мы полочки здесь сделаем. Я планирую очень много здесь всяких лазалок, полочек. Короче, работы, конечно, еще куча. Хочу там еще перед входом в зимние вольеры сделать такие, как буферную зону. Либо с плитки, либо, может быть, камнем. Ну, я еще не придумала, короче. Там будет буферная зона для того, чтобы они... землю не несли туда. То есть такой, как бы, грубо говоря, коврик будет. Уай, доброе утро! Оскар, звезда очей моих. Оскар. Ну до чего ты красивый кот. Оскар. Ты, там твое чадо. Один в один. Финик, у тебя что, голодный обморок? Финь, у тебя голодный обморок, пацан? О, красавец. Финюш, Финя, ты меня игнорируешь, да? Финик. Кисюль. Ой. Что вы там такое словили?
подходим. Ой, красавица такая. Ну, красавица такая. Супер ласковая кошка, да? Скажи, я супер ласковая кошка, да? Ой. А вот это вот сестричка нежнейшая. Ой, сестричка нежнейшая. Угу. Мышка. Симба. Симба. Тигрюся. Тигрюся. Зиктори. Сегодня решила для вас показать наших каракалов. Это Лаки и Кисточка. Посмотрите, какие у нее красивые голубые глаза. Вот такие вот наши малыши. Они живут по соседству. Вот эта Кисточка ходит. Что-то там квакает, разговаривает, жалуется. Это Лаки. Тоже квакает. Жалуется на тяжелую жизнь. Вот такие вот красавчики. Есть у нас еще Юла, вторая самочка, но она, мы ее отсадили, потому что думаем, что она беременная. Конечно, как же без нашей маленькой кнопочки Бобиты. Как я уже говорила, их было в помете пятеро. Очень был большой помет, очень много котят, особенно для диких котов это не свойственно. Обычно у них 2, максимум 3 котенка. Поэтому, к сожалению, малышка осталась только одна. Но вот такая вот она кнопочка, маленькая мурлыка нежная. Мы наконец-то установили антикошки. Забрали их с нашей квартиры. Видите, тут мощнейшие такие антикошки, поэтому мы можем уже наконец-то открывать окошки полностью, и не будет даже комаров у нас здесь, и мух. Вон, они все равно, конечно, прилетают. Привет, пупсик. Привет, зайчонок. Наша саванка F2 черная. Это наш нестандартный мальчик саванна F5. Пуфыстенький. Смотрите, у него даже пятнышки есть здесь. О! Вот такое вот пятнистое чудо. Каракулечка уже освоилась полным ходом. Уже тут играется со всеми. Да, малышка? Ты освоилась, зайка? Ты освоилась, да? Которая со Львова приехала.